же пети, благословите и славите пречестное великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева, Матерь Христа Бога, принеси нашу молитву Сына Твоему Богу нашему, да спасет Тобою душа наша, упование мой Отец, приверящий мой Сын, покров мой Дух Святой Троицы, святая слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыка многомилостивый, Господи Иисусе Христе Боже наш, молитвами Всепречистой Владычицы, нашей Богородицы и Преснодевы Марии, силой честного и животворящего креста, предстательства честных небесных сил бесплотных, честногославного пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святых, славных и всехвальных апостолов, святых, славных и добропобедных учеников, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Богоотец Иакима Иоанны и всех святых Твоих, благоприятно сотвори молитву нашу, даруй нам оставление при грешении наших, покрый нас кровом крылу Твоею, отжени от нас всякого врага и супостата, умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наша, яко благ и человеколюбец. Благословите, Отцы святые, простите мне грешному, помолимся о великом Господине Отце нашим.